В Венецкой области уже 6 лет работает единственная в Украине школа звонарей. Ученики постигают это мастерство в подвале православного монастыря. Говорят, нужен острый слух и определенный духовный настрой. Как обучают звонарей, видел Алексей Керман. Это репетиция специального пасхального перезвона. В колокола бьют 10 учеников единственной в Украине школы церковных звонарей. По словам руководителя школы Александра Евдокимова, идея создания такого необычного ансамбля созревала целый год. Чтобы ее осуществить, нужно было пройти нелегкий путь, ведь звонарному искусству в Украине специально никто не обучает. Пришлось перечитать немало литературы и проконсультироваться с монахами. На жаль, звонарское искусство не настолько избереженным на данный час. И мы, можно сказать, как пионеры, Ну, десь по крупинках збираємо, їздимо на консультації, ми і в Лаврі, києво печерські Лаврі були, там отець Феодосій нам багато корисного підказав. Денис Самалюк младший дзвонар, йому всього 11 іску в колокола учиться вже два роки. Спочатку в мене почав їздити брат, потім через деякий, деякий час почав їздити ще я з ним. И так и то и то я так, и езжу, где, на выступе выставали. Исполнять церковную музыку занятие не из легких. Нужно тонко чувствовать ритм и в совершенстве знать язык жестов дирижера, ведь участники ансамбля во время выступления не слышат партии друг друга. Раз, два, три, четыре. Сергей Ивацкий почти мастер. За четыре года обучения он досконально отточил свое мастерство. Признается, в школу пришел, чтобы поездить по стране с концертами и поучаствовать в фестивалях. Правда, в будущем Сергей не видит себя звонарем. Зараз окончаю 11 класс, поступаю там, на повара, кондитера. Типа, Я думаю, что в будущем ему да, мне пригодится. Планы на будущее у школы звонарей тоже многообещающие. Там рассчитывают привлечь в ансамбль юные таланты. Даже закупили дополнительный комплект колоколов. А еще хотят создать хор девочек, которые будут петь под аккомпанемент колокольного перезвона. Алексей Керман, Артем Дмитриев. Подробности телеканал Интер. Винницкая область.